Никто перед мордой да, не стоял. Да, да, <laughs> До <реш> Дома, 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 дома. Все, все, все. Все одно не віриться. Воно да. вообще просто не віриться, мы ще просто не, не вошли в состояние. Ми, ще, ми, ми думаємо, що ми з постана пос да. просто приїжджаємо. Ну да, ми, ми, ми даже не вийде. Не понимаємо, що да. з нам даже происходит. Там, ну, тут... Ми не віримо, що ми реально додому. В воздух є еще просто. Намного чище, ніж там. То, що він рідниці був, правильно? Реально, просто хочеться плакати, тому що в приїхав до моїй це. Звісно, плакати хочеться. Ну, треба себе здержувати. Просто можна славу прикидатися. Yeah. Ладно. Давай зав'язу потішу. Посидіть жінка і Пошли. Ждали це всі. І слава Богу, що ми повернулися. Багато хлопців, які залишилися там. Вічна їм пам'ять, героям слава. Вони нас в серцях назавжди. понимаете, сейчас просто не масло, серьезно. Главное, что приедут. Ждут, скучают. Доня ждала. Дождалась наконец В принципе, 41-й красавцы. Все, все держались. Все выжили. Не все, правда, но помянем под пацанов, которых уже нет с нами. С нашего взвода штыка Сергеенко Игорь. Ну как-то так вот. А так рады, конечно, что вернулись домой к родителям. Даже ни разу не вспомнили, что три недели нас минометами и градами крыли, мы пять пять раз отбили, чтобы нас в окружении не взяли. И ни разу даже об этом не... по телевизору рассказали. И то я уже в отпуске был и сказали, что типа там. Крылья типа градами. А то, что мы с 13 по 17 число отбивали, чтобы нас в окружении не взяли, по телевизору ни разу это не сказали. И то, что у нас 9 пленных, один убитый и 8 раненых, тоже об этом никто ни разу и слова не сказал по телевизору. Тоже несправедливо ни слова. Не, у нас, у нас на блокпосту был один, но он умер. Его ранили тяжело. Он был, но он умер через 5 дней. За штыка. За штыка, да. Мы стояли в орловки под Кировском. Нас там долбали, я же говорю, три Мы даже, не то, что я... Пацаны боялись даже выйти из блокпоста покакать. Вот пописать мы выходили вот так. Блокпост а мы вот так вышли, поссали. Все, Туши, потому что реально не могли выйти будет? поссать. Что, потому потому что, а пожрать я не знаю, я, я про это вообще молчу. хорошо, а а а, не не взяли не три возили. куска, три куска сала вот таких желтого цвета. Вот это мы три дня хавали. Потому что не могли выйти. Но, вот ступок каждый день крыли градами и минометами. Не могли откуда никуда. Всю технику. Первый день нам всю технику разбили. Мы вообще. Ну, тупо стали В случае, даже если отступить, нам не было даже куда отступать. То есть, ну, не, реально не было куда отступать. Все, все разбили. Все попалили до единственного. Даже наш газон. И газон с вещами нашими, все спалили. Ну ничего, Вы, продержались, ну, надо, выжили. То, что тоже все проскитал. Есть. есть. Да, есть. Вот как да. Его да. Он, получается, и шел последний. В строю у нас два дні вже так будоражило, що було написано за Донбас. Я вийшов, вижу, він став дві этих Мухи випустили, БТР промахнувся. А третій, коли він виїжджав, вже останній, когда коли вже пацанов забирали пулеметы, ГС хотіли забрати у наших пацанів. Ну, ті, що вже були ранені, я йому прямо в башню бахнув. Рації ми намутили, ми услышали, що. контузила наводчика и наша артиллерия уже в последок этого этого танка у нас даже есть видео где этот танк горит и именно башня отлетела все это отлетело что мы именно мы его накрыли там хотелось только выжить все больше ничего не хотелось в этой жизни и у нас даже тост появился мы сюда пили завтра. за завтра чтобы выжить просто-напросто чтобы завтра остаться живыми вот все что мы хотели ну ничего выжили все живые слава богу Настало завтра да как вас зовут сдают нервы, Когда просишь помощи, а ее не дают. Когда просишь артиллерии, чтобы помогли, а в ответ слышишь, у нас приказ экономить боеприпасы, а нас накрывает, и мы даем четкие координаты, откуда по нам бьют. Либо перемирие, которая для нас почему-то оно работает, а для них оно почему-то не работает. А им вообще плевать на все. Мирные жители, которые приходят, говорят, если бы вы тут не стояли, по нам бы не стреляли просто тяжело, морально тяжело. Надо все немножко отдохнуть, а потом, а потом как решат. Для этого есть генералы, пускай решают. Мы не отказываемся идти воевать. Ходи, что Просто пускай это все будет по-правильному, по-честному. Хотят войны, не вопрос, будем воевать. Но на одном условии, что нам не будут отдавать идиотских приказов и ложить пацанов за просто так. Да мы бы были, там и он был. А как зовут собачку? Палкан. Палкан. Где его подобрали? У лимане. Так сам прибился Нет, Не, вы, ну вырастал ее все, как так. малая будь. такого, замахненького. Даже вон и ранение есть. ранение? <laughs> да, вон, ну. Олег, засними. Реально боевая собака. Народу багато. Ти ще не звик, так? — Так. — Не звик ще цього. — Товариш полковник, третій звіт 1-го Задачі всі виконані. Да, — Так, всі, всі. — Йдемо додому. — Та то саме було. — Щоб всі ого, так любили Україну, як ми її любимо. — Давай, ви ж так ангелом. — Слава Україні! — Героям слава! слава! — Хочемо, щоб ще 13-й батальйон повернувся. Багато наших друзів там в 13 му батальйоні. Да, Теж допомагали, волонтери. Да. У кожного чоловіка є там свій друг. Хочемо, щоб повернувся побистів. Товариш комбат, витягуйте своїх хлопців.